А вдруг будет? А будет когда-нибудь? А иди подержи. А иди ты то выйди, то подержи. Иди потримай. Иди в сраку, блядь. Слышишь, не сразу. Ну ладно, блядь, это штука, блядь, которая, блядь, что-то Не знаю, как-то открывать его как-то не хочется принудительно. Вообще туда вот. Хотя? Ну, давление сразу должно быть. Грубо говоря, сделаем вот так вот и будем держать вот так вот. А ну, готов? Да я вышел, блядь. А, окей. Прям таки громко, ну, нормально. Хотя я не знаю, сколько там атмосфер на этом самом, на компрессоре. Ну, плюс-минус. Там мы можем сделать еще вот так вот. Открыть его и... А что такое? Не нравится? Ой, а если на 12 вольт? Не, ему пофиг, что 12, что 24 вольта. Если еще и поменять эти самые полярности, как оно на это среагирует. Кстати, по-моему, даже немножко лучше. Пак. Эффективный. Вот так. У нас клапан. Нормально, холодный. Воздухом, так сказать, охлаждается.